Здравствуйте, мои дорогие подписчики, гости моего канала. Я сегодня к вам с позитивчиком. Я хочу сделать для вас расклад на тему «Счастье вдруг в тишине постучалось в двери». Почему-то эта песня не так давно мне заела в голове. Я решила сделать расклад на эту тему. Будет 3 варианта. Первый, второй и третий. Выбирайте вашу позицию. И я приступаю к первому варианту. Приветствую вас, единички! Какое счастье постучится в вашу дверь в ближайшем будущем. В ближайшем будущем вы закроете разочарование, боль в сердце, ваше разбитое сердце, тревоги, злость, ненависть, агрессию по отношению к другим людям, разочарование в любви. Если речь идет за магию, то здесь меня может смотреть женщина, которой не давали построить личную жизнь как ей, так и ее детям. Длительное время. И вот эта агрессия внутренняя, она порой утихала, порой как-то стабилизировалось все, но в то же время внутри, да, на подсознательном уровне, где-то в глубине души, была вот эта вот боль, обида. Ну почему же так? Ну что же я сделала такого плохого? За что же меня так сильно ненавидят? И то агрессия, то бунт, то боль. Да, вот вас вот как-то вот качало. То ненавижу, то больно от обиды. То опять ненавижу, то вроде бы ладно, все забылось, все успокоилось. А вот эти вот качели эмоциональные, они никуда не девались. И какое счастье приходит в вашу жизнь, да, постучится в вашу дверь, произойдет какое-то событие, которое позволит вам навсегда освободить ваше сердце от этой боли, от этих конфликтов, которые длительное время, очень долго у вас это все было. В общем, вы исцелите ваше сердце и вашу душу. То есть произойдет что-то такое, что ваше сердце наконец успокоится. Как будто бы, вот, знаете, как лечебным, целительным каким-то бальзамом, да, вам его помажут, и раны заживут, и вы успокоитесь. А что такого произойдет? Больно было из-за того, что вы прекрасно знали, что не желают вашего личного счастья ваши близкие люди, те люди, которых вы называли родными, которых вы любили, и вы прекрасно понимаете, что вот именно они не желают вам счастья. От этого было больно и не было понимания, ну почему же так? А вот эти вот люди, которые из вашего рода, либо приближенные к роду, но родные, близкие люди, у них идея фикс. Они просто, вот, не знаю, они в каком-то, не знаю, в каком-то мире своем иллюзорном живут. Вот, я не знаю, вот такое чувство, что они не живут своей жизнью, они живут только целью. Как бы сделать вам плохо, как бы сделать вам побольнее. Если не лично вам, то, ну, значит, это нужно сделать через ваших детей, чтобы уж наверняка вам было больно. И здесь действительно тяжелые ноши, тяжелые поражения шли именно по детям.
Да, это касается личного счастья, чтобы уходили мужчины. Если у вас есть дочь, чтобы ушел мужчина, да, и, ну и если сын, то есть, соответственно, чтобы было расставание с женщиной. Что произойдет-то? Что за счастье? Ну, так уже понятно, что за счастье. К женщине идет мужчина. Это новый шанс, это новые возможности, это счастье. Мужчина очень сильный. С одной стороны, он чувственный, нежный, с другой стороны, он маг. То есть человек, который очень сильный, который владеет, управляет своей жизнью, который, в принципе, может все. Человек, который достигает поставленных целей, который способен взять ответственность на себя за женщину, за семью. Это человек, который способен женщину сделать счастливой. Так и есть. Женщина выходит в статус императрицы. И в статус императрицы она выходит через солнышко и девятку кубков. То есть женщина, наполненная любовью. Женщина, которая поистине может сказать «я счастлива». А вы будете оглядываться назад и наблюдать за прошлым, вспоминать прошлое, как было тяжело, как все было в подвешенном состоянии. А теперь это прошлое, то есть вспоминая ваше прошлое, вспоминая те моменты, которые негативные были в вашей жизни, в жизни ваших детей, вы те самые негативные моменты будете наблюдать за другими людьми, а именно за теми людьми, которые желали вам зла. Ровно так же все то, что было в вашей жизни, будет происходить в жизни этих людей. К одной из женщин, которая прикладывала руку к тому, чтобы сделать вас несчастным человеком, в ее семью либо придет мужчина-дьявол, либо он уже в ее семье. То есть девочка там или женщина, да, видимо, сильно хотели замуж, настолько сильно, что неважно, кого привораживать-то. Ну, приворожили дьявола на их собственную голову. В общем, от этого дьявола из ее собственной семьи, здесь, скорее всего, женщина в браке, да, либо проживает с мужчиной, либо это законные отношения, брак. А вот от этого дьявола она и получит по ее глупой головушке. Брака здесь не будет, и не будет брака по инициативе мужчины. Тут начнутся очень мощные разрушения. Он эту женщину может выгнать из дома. У нее вполне вероятно есть дети, и женщина пойдет из дома гулять. То есть, если это совместно нажитое имущество, либо имущество мужа, она 100% выходит гулять. Если это даже ее имущество, я не знаю, что такое произойдет. Я не говорю, что она совсем вышла, да, с вещами на выход. Но будут такие моменты, когда ей будет невыносимо находиться в 4 стенах с этим человеком. Просто невыносимо. Она будет хватать детей и убегать. Может быть, будут сильные скандалы. Может быть, поднимет руку на нее, да, что она убежит. Но что-то такое произойдет, что она будет бежать, сверкая пятками. У нее будут страхи, она не будет спать ночами. Страхи по поводу ее будущего, по поводу ее семьи. Что же будет? Что же будет дальше? Неужели эта кара небесная настигла? Неужели я теперь буду жить так же, как тот человек, та женщина, которой я этого желала? Она боится этого. Она ужасно этого боится, что вот это к ней вернется. А оно вернется. И наказание для нее ее собственный мужчина. Брака здесь не будет. Будет развод. Из любящего мужчины, из мужчины статусного, да, по королю Пентаклей, этот человек молниеносно
превращается, ваши брюки легким движением руки превращаются, да? Превращаются в пажа мечей. То есть пажик это, ну, понятно, да, это даже не рыцарь, это так себе. И при этом еще и холодный. То есть несмышленый мальчишка, вот знаете, как будто бы его мышление изменится до уровня подростка. Подростка сложного, да, с которым очень сложно найти общий язык. Это вот когда в подростковом возрасте дети пытаются самоутвердиться, пытаются что-то доказать родителям, пытаются доказать, что они уже взрослые, вправе сами принимать решения. А когда сложные подростки, так там вообще труба, да? А вот этот мужчина, он становится сложным подростком. А как женщина, которая воспринимала его как мужа, как защиту, опору, как ей-то? Ей будет очень сложно понять даже, ну, в кратчайшие сроки, да, понять, как так, что произошло, что вот этот статусный мужчина, которого я называю мужем, как он так низко пал в умственном развитии, что вообще произошло. А давайте спросим, а что произойдет? Почему такое кардинальное изменение в мужчине? Из 8 кубков женщина переходит в 4 кубков, да? Была наполнена любовью, а стала тоскливо. И все это покрывает карта смерти. Мощная трансформация. На кладбищенские защиты ставила на ее победу. Вот оно чё. Ну, в общем, кладбище я еще по щам. По щам, да по щам. Угу. За все сделки, за все защиты. Ой, какие мощные удары она получит по здоровью. Душевные боли, болезни, на которые придется тратить очень много денег. Болезненные ситуации начнутся в работе, начнутся с сотрудниками, с начальством. Если она магичит с кем-то совместно, если у нее есть наставник, да, человек, который ее обучает, здесь начнутся очень болезненные ситуации, что тот человек, который ей помогал в магической работе, он откажет ей в помощи. Эта женщина в ее доме была рулевым. То есть она всем управляла, она стояла над ее мужем. То есть это не равные партнеры. Она всегда брала вверх, она всегда показывала, что в доме хозяйка она, а муж на вторых ролях. Ну, то есть это как для того, чтобы вы поняли, кто эта женщина. Страшный суд. А знаете, она ведь не поймет, что это наказание. Вот изначально я сказала, да, у нее страхи, что к ней вернулось то, что она желала. Нет, ошибочка вышла. Она будет бояться, да, что вот это к ней пришло. Но не потому, что она осознала, да, за что ей это пришло. У нее осознания нет и не будет. Она не поймет, почему она останется в одиночестве и почему будет все плохо. Потери тут будут. 10 мечей. Деньги она большие потеряет, победу она ее потеряет. За жадность к чужой любви, к чужим ресурсам. В общем, потери у нее пойдут по всем сферам жизни. А вы? Меня здесь смотрит, скорее всего, женщина в возрасте, у которой есть дети, потому что мне изначально показали, да, женщина переживает и за себя, и за детей.
дети тоже взрослые перекрывали личную жизнь. И сейчас мне тоже показывают, да, человек в возрасте с ребенком, а вы будете наблюдать, вы воочию будете это все видеть. Вы будете знать, что происходит в семье у этой женщины. Вы услышите, узнаете о каком-то обмане. Ее обманут. Либо вы услышите об обмане у вас на работе, то есть произойдет какая-то кража, какой-то обман, да, что-то вы такое узнаете. Или что это, о чем это речь? Либо был какой-то обман, кто-то вас хотел обмануть на работе. Был какой-то обман. Информацию вам сливали, скорее всего, два человека, женщина и мужчина. Но здесь был обман. За этот обман, возможно, обман был не единожды, да, и женщину, и мужчину закрывают. К мужчине тут вообще какой-то подарочек идет. Что-то тут к нему идет. Что к нему идет? Давайте посмотрим. Через этот обман они, скорее всего, на вас что-то хотели переложить. Но, как я вижу по картам, вам от этого обмана ни холодно, ни жарко. То есть то, что они вам сказали, вам как шло, так и брело. Ну, сказали и сказали, и что. То есть вы это вообще никак не воспринимали, к себе не притягивали, услышали и забыли. Здесь, скорее всего, да. Что-то не переложить вот через информацию, а почиститься хотели. Что-то переложить хотели. Ну, почему путем обмана, я не знаю, что там такое было. Ну и что для них. Вот тоже вы о них что-то увидите, про них узнаете, в общем, или услышите. Они, смотрите, они, в общем, через этот обман, они, то есть, ждали, да, что вы пропустите эту информацию через ваше сердце. И они таким образом еще хотели подключки сделать к вашему сердцу и установить краднички на любовь и на финансы. Вот, а у вас защиты стоят. Мороком они тут пытались прикрыть свою работку, чтобы вы не понимали, что у вас идут потери. Потери энергетические, в любви, в наполнении, в ожидаемом. А тут по справедливости. А вы отсекли это все. И пошла обраточка к этим персонажам, к Мызинке, к первому к Мызинке пошла обраточка. Десятка мечей, десятка жезлов, девятка жезлов. Рулевой на работе. Рулевой на работе это может быть управляющий на работе, то есть начальник, да. А еще этот человек может управлять какими-то работами, работая с перекладами. Переклады через фотографии. Фотографии может быть мужчины. Переклады через вольты, куклы, сделанные на мужчину. Переклады какого плана? То есть, ну, со своей фотографией, да, как вариант. То есть себя снимает. Да, чистки. А еще он может чистить других персонажей, то есть сотрудников у вас на работе. Вообще может быть человек, который денежки получает таким образом. То есть путем переклада чистки делает. Ага, да, потери снимал. Ну, вот он по башке. Да, потери на вас перекладывал.
Только переложить-то он ничего не смог, потому что этот обман на вас вообще никак не повлиял. Ну, чё? Башенка к нему пришла. И подвесили императора. Вот и все. А о чем человек узнает? Ну, то, что это ладно, а в материальном плане мире как это будет выражаться? А вы от кого-то узнаете? От людей. Что-то негативное скажут про этого мужчину. Люди поймут, что он теперь так себе ни о чем чувак, потому что у него закрыты тайные знания, и возродить он их не сможет. У него обнуление и болезненные ситуации. Связь здесь, возрождаться, то есть не то чтобы тайные знания закрыты, он не может больше возрождаться, то есть он не может проводить чистки ни себе, ни людям. И люди это очень быстро поймут, что он больше ничего не может. Этот мужик закрыт, и они что-то негативное будут говорить о нем, что-то нелицеприятное. Ну, говорить будут так, в общем, за глаза. Говорить будут за глаза, чтобы ни этот мужчина, ни женщина, которые рядом с ним, чтобы они об этом ничего не узнали, о том, что о них говорят. А вы об этом услышите. Откупаться пойдет, платить дьяволу, чтобы победа была. Не получится. Не примут его откупы. А у него вообще отсекают все каналы, потоки финансовые, здоровья и любви. Да, прыкался козлик. А у вас наполнение, исполнение мечт и желаний. У вас хорошая защита от ангелов-хранителей, и у вас это надолго. Все ваши мечты и желания исполняются. Те мечты и желания, которые вы желаете вашим сердцем и душой. Вот то, что вы действительно хотите. Не навязанные какие-то мысли и желания, а именно ваши, которые идут от вашей души, они исполняются. И у вас очень хорошая защита. Вас род обучал. Род учил любить, род учил двигаться вперед, развиваться. И еще, перед тем, как вы пришли на Землю, у вас был контракт с вашим родом. Я вас поздравляю, вы выполнили ваш контракт. Либо он вот-вот уже все, он подходит к завершению. То есть у вас сделки были с родом на что-то. Вы выполнили то, что обещали вашему роду. Вы это сделали. Вы пока этого не понимаете. Вот я сейчас говорю, и многие смотрящие, а что сделала, да? Что я сделала? Что я выполнила? Вы этого пока не понимаете. Ну, давайте спросим. Что вы сделали для рода? Вы установили, во-первых, вы научились защищаться и защищать своих близких. Вы вошли в гармонию с миром, а вы дали новые шансы, возможности стабилизировать вашу жизнь, стабилизировать жизнь ваших близких. Вы научились защищать ваши финансы, ваш дар, вашу стабильность, вашу любовь, ваших мужчин. Вы научились проводить чистки. Вы очистили себя и ваш род, ну, во всяком случае, с кем вы заключали вот этот контракт, да,
Вы сняли крадники с победы, вы убрали ложную победу дьявола, то есть какой-то урод, да, ну если возьмем мир магии, то дьявол якобы одерживал победу, и эта победа была ложная, мнимая. То есть вы сняли ложь, вы сняли все эти непрогляды, вы подошли к этому так называемому дьяволу, да, и говорите: слышь, чувак, это победа моя и только моя. То есть вы взяли эту победу, вы прошли вашу карму, умеренность, справедливость и карта прошлого, карта кармы. Вы прошли вашу карму, вы прошли то, что вы сделали то, что должны были сделать. Вы вернули вашему роду ваши блага, вы наполнили вашу родовую ветку, вы наполнили тех близких, которые рядом с вами, которых вы любите, которые любят вас. А вы вернули ресурсы, которые у вас когда-то забирали. Вы показали свои зубки, этими зубками перегрызли многие глотки. И то, что вы сейчас пока еще этого не видите, это не говорит о том, что этого нет. Это уже есть. Это уже происходит. И не только на тонком плане, но и в материальном мире. Почему человек этого не видит? А потому что, говорит, мои мечты еще не исполнились. Вот когда исполнится, тогда, может быть, да, я и поверю в то, что я прошла свою карму. А они исполнятся. Вы об этом скоро... Вы поймете очень скоро, что они исполняются. Ну, понятно, что тут ждет женщина. Ждет, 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 да, ждун. Что-то, говорит, мои мечты не исполняются. Да, исполнятся. А вообще, вы уже все свое прошли. Молодцы, поздравляю вас, единички. Давайте я еще посмотрю карту совета хочу. Сейчас я поставлю на паузу. Совет хочу посмотреть на двух колодах. Так, давайте здесь. И из этой колоды. Напоминание. Что-то вспомнить, что... Совет. Вам напоминают о том, чтобы вы не забывали, что в вашем окружении есть похотливые собаки. Похотливые в каком плане? Которые желают обманом с вас что-то взять. То есть шкурки, которые прикидываются белыми, чистыми, пушистыми людьми, на самом деле за этой личиной скрывается грязь, да? И вам напоминают о том, что не позволь себя обмануть, не позволь себя посадить в ловушку. Умей различать людей, отличать, где действительно хороший человек, а где собака сутулая. И если эта собака сутулая хотя бы раз что-то сделала негативное в твой адрес, не надо этого человека подпускать к себе близко. Хочешь общаться – общайся. Ну, если нет возможности изменить круг общения, да, по какой-то причине. Но не забывай о том, кто этот человек и что этот человек тебе сделал. Женщина здесь получит очень мощный удар. Я даже знаю, какого числа. Я просто увидела цифру, да, и спросила, к чему эта цифра. Этого числа одна женщина получит очень мощный удар. С ее стороны была запрещенная магия. То есть она пользовалась запрещенными методами, не только запрещенными, но и капец какими жесткими. А вот это все ураганом придет прямо к этой бабище.
ее жестокие, запрещенные методы колдовства. Это придет от богов и богинь, от высших сил, если так хотите. И второй совет. Ух ты, Архангел Михаил, защита. Не бойтесь ничего, вы под крутой защитой. Все, благодарю вас, единички. Понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Я перехожу к двоечкам. Приветствую вас, двоечки. Какое счастье постучится в вашу дверь. Какие счастливые события вас ожидают в ближайшем будущем. Разочарование у третьих лиц, либо у третьего лица. Это группа или один человек? Это один человек. Разочарование здесь будет у какого-то иерофанта. Кто это? Кто это? Это женщина. Это женщина. Здесь будет разочарование. Мощное разочарование у женщины, которая накладывала на вас тяжелую ношу. Отныне эти тяжелые ноши и потери будут с ней. Крадники на ваш финканал ставила, на ваш дар. Наносила по вам удары, наносила удары по вашим детям. Так, ну и что? Очень-то уж она сильно хотела... Знаете, она ваш дар стаскивала, ваши тайные знания и способности. Она хотела одержать победу за счет вашего мастерства. В общем, эта мадам получит удар. Этот удар молниеносно приводит ее к тому, что она прощается с мужчиной. Расставание идет с мужчиной. Этот мужчина по дьяволу проходит. Мужчина, который обещал ей путь к победе. Ну, это, видимо, тот человек, который совместно с ней работал и ставил кратники стяги на ваши тайные знания и способности. Вот, узнаете вы об этом, и для вас это будет очень радостное известие. А что за разочарование-то у нее? Она в иллюзиях пребывала, что она навсегда закрыла ваше счастье, что она закрыла счастье в вашем доме, семейное благополучие. А что мужчина, в свою очередь, сделал так, что бороться со своей печалью, со своим одиночеством вы не сможете. То есть она была в нем уверена, что он провел четко свою работу, да, за которую, видимо, денежку получил, и что вы одиноки навсегда. Но, видимо, бабища так посидела, подумала, говорит, мне мало того, что я эту женщину оставила в одиночестве. Я хочу больше. Я хочу иметь ее тайные знания и способности. А почему бы и нет, да? Вот, ну а что разочарование-то? Что к ней придет там? Ага, ага. А тут еще мужчина из прошлого ей помогал. Может быть, как раз таки вот этот человек, от которого она откажется, уйдет, это и есть тот самый ваш мужчина из прошлого. Подвешивали, вот именно, да, шло приношение в жертву тайных знаний и способностей и семейного счастья, благополучия. И полное закрытие вас в потерях, в нищете, в одиночестве, в уничтожении любви и любовных отношений. Скорее всего, да, она работала совместно с вашим мужчиной, ну, точнее, с мужчиной из вашего прошлого. Мне не хотят говорить, что она получит. Ну магичить она больше не может. Магия ее сошла. Вы обнулили абсолютно всю магию. Вы сняли всю магию, которая была самовозобновляющейся. Здесь были подделы, восстановление, возобновление работ. Вы это все сняли.
Значит, магия здесь шла на какие-то болезни, на болезни вашим детям. Мое предыдущее видео. Болезнь, ребенок, нож. На операционные, возможно, было вмешательство. А вы это все поснимали. И дамочка, ты что-то за голову-то взялась? Говорит, ай-яй-яй-яй-яй. Я же так не хотела. Я хотела, чтобы было все по-другому. И обраточка. Ты собака. Обраточка-то по ее ребеночку шлепнула за болезни-то, которые она делала на ребеночком, да, на чужого. Тут болячечка к ребеночку-то пришла, нежданно-негаданно. Да как мощно разрушениями-то ударила по этой дамочке-то. Да как мощно подкосила-то ее статус-то. Угу. Но это только начало, это только цветочки. Когда она узнает, что происходит в вашей жизни, а в вашей жизни произойдут, они уже происходят в моменте здесь и сейчас. Колоссальные изменения. Все, что касается вашей личной жизни, семейной жизни, вашего рода и финансов. Здесь колоссальные изменения. Они не будут когда-то, они уже простроены на тонком плане, и им только осталось реализоваться в мир. И это будет, как сказала, так и стало. И вот когда вот это произойдет, там мадам вообще плохо будет. Вообще сильно плохо будет женщине. Такого удара она точно не ожидала. Да. Мужик-то карму вашу перекладывал. Ну, точнее, свою на вас, а вашу себе забирал. Говорит, это по справедливости. Он вам мог деньги давать, да? Может, там деньги на ребенка, еще что-то. Ну, что-то было, завязка какая-то была с деньгами. Он говорит, а что я давал? Что я мало давал, что ли? Может быть, это бывший муж, да? Вы совместно детей воспитывали. И я там их воспитывал, не знаю сколько лет, да, вкладывался в них, а мне тут никакой отдачи. Что за дела? Я хочу это, пусть судьбой своей поделится, да? Вот. Ну, что, поделился мужик, теперь тоже получит за судьбу-то. Это будет удар для них обоих, как для бабы, так и для мужика. И баба сразу же от него уходит. Говорит, я такой подставы от тебя вообще не ожидала, между прочим. Ты расстроил меня, понимаешь? Расстроил, все. Ой, все, я пошла, да? Так, покажите, пожалуйста, вот тут крадники. Да-да-да, вот про них я и спрашиваю. Крадники, стяги на тайных знаниях, способностях. С ними что? Что с ними? А эти все крадники легли на мужика. Вы их сняли. Их получил мужик. Вот этот перец. Вот, услышите вы, узнаете вы. Во-первых, хорошо, да, что вся магия обнулилась, то есть даже не показали, что именно. Сказали, что от этих двух людей вообще в принципе вся магия, вся под ноль полностью обнулена за все годы, за все то время, сколько они по вам колдовали, она обнулена полностью вся. И это все пошло к этим товарищам. А к вам счастье, от которого будет плохо всем. Давайте посмотрим для вас совет. Любовь. Открывайте ваше сердце для любви.
любите и будьте любимыми. Ты стоишь в свете истины. Истина с вами. Вы раскрыли все тайны. Вы знаете на сегодняшний день уже все. Нет больше ничего, что могло бы того, о чем вы не знаете. Открытие истины. Все тайны для вас раскрыты. Все. Еще одну хочу. Ваше очищение, вы очищаетесь, активирует яркую жизненную силу. Вы наполняетесь жизненными силами, энергиями очищения. У вас прошла очистка. Не сомневайтесь об этом. Вы почистились, чистка прошла, и у вас глаза открылись. Во-первых, вы открыли ваше сердце, почистили полностью ваше сердце, сердечную чакру. Вы почистили все каналы, потоки, пути, дороги сердца, любви, семьи, отношений. Вы исцелили ваше сердце от боли, обид, переживаний. Раскрылась истина после того, как вы прошли чистку. Вы очищены. Вторая колода об этом говорит. Все, вы полностью очищены. Даже не сомневайтесь в этом. Во всяком случае, от этих двух ублюдков вы полностью освобождены. Благодарю вас, двоечки. Понравилось? Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А я буду переходить к третьему варианту. Приветствую вас, троечки. Какое счастье постучиться в вашу дверь в ближайшем будущем. Вы будете счастливы от того, что будет болеть сердце, начнутся потери, кражи, расставание с чем-то у некой женщины. Узнав о том, как она себя чувствует, о том, как ей плохо, о том, какие негативные события происходят в ее жизни, вам от этого будет так хорошо. В одиночестве женщина будет, выпивать будет, плакать. Плакать будет, плакать. Я, говорит, вообще-то хотела работать. Я думала, что я очень умный человек, очень мудрый человек. И вообще я все делаю правильно. Настолько правильно, что комар носа не подточит. Она отказывается от работы магической. То есть здесь такой удар мощный ее шлепнет. Вы не поверите, но она отказывается магичить. Говорит, я больше по этому человеку магичить не буду, либо вообще в принципе я в магию больше не пойду. Вот так вот. Ну, что-то слабо верится. Это временное помутнение рассудка или на самом деле она магичить больше не будет? Вспомни прошлую работу. Когда вы выходили замуж, если меня сейчас смотрит женщина, где вы работали на тот момент, когда у вас была свадьба? Ну так вот, я извиняюсь, оставила на паузу ненадолго. Повторюсь, наверное, да? В общем, вам нужно вспомнить, вот когда у вас была свадьба, где вы работали, ваше место работы на тот момент. Это ваш ключ. Ваш ключ к разрушениям, которые были в вашей жизни. Здесь платили деньги за то, чтобы вас закрыть.
закрыть ваши финансовые поступления, закрыть ваше плодородие, детородие, ваше здоровье, материальное благополучие. Вас опаивали, окармливали, вам подливали воду. Это делала женщина. И еще одна женщина. Еще один человек на мужчину походит. Это люди с работы. Они отсекали от вас любовь, семью, отношения. Они отсекали от вас любовь к работе. То есть, чтобы у вас не было желания ходить на работу. Чтобы сотрудники вас ненавидели. Чтобы у вас не было ни с кем теплых взаимоотношений. Очень много плакали, очень много было страхов. Были такие мысли: Господи, да за что же мне это все? Мысли были: что держала? Очень плохие были мысли, в общем. Что-то вас держало просто от этих мыслей. На этом месте работы сорвалась. Что-то такое произошло у вас с мужчиной, с вашим. Что-то должно было быть, какое-то развитие, какой-то прорыв, что-то вот то, что касается непосредственно вашей личной жизни. И десятка мечей, то есть что-то не получилось. Это было магическое влияние. Большие деньги платили за то, чтобы поставить на вас замки. Замки на ваше мастерство, на ваши знания. Победу получил совершенно другой человек, который перекладывал на вас его войну. То есть эта магическая война была вообще совершенно другого человека. И этот человек просто решил переложить на вас его войну, а самому жить счастливо. А вы чтобы воевали. А войну в каком плане? У этого человека было очень плохо на работе, в общении там с кем-то, да. То есть все, что делали на вас, он на вас это все переложил. То есть чтобы вы боролись с этими проблемами, а не он. А кто этот человек? А это вообще не один человек. Это группа лиц. Это группа лиц. Еще есть мужчина на расстоянии. Либо мужчина, которого уже нет в живых, но тогда он тоже это делал. Здесь группа лиц, и над этой группой лиц страшный суд. Так, хорошо. А человеку вспомните, вот это вот прошлое, это ключ. Что к чему приведет? К семье. Там у вас забирали семью, вам надо вернуться чуть-чуть назад. Вот когда вы выходили замуж, и что-то у вас не получилось с вашим партнером, вы прямо в десятке мечей были, было очень больно. Вернитесь туда, наваляйте по щам и заберите свое. И у вас будет семья. У вас еще, у кого, для кого актуально, еще ребенок родится. Сила с вами. Здесь еще мужик работал. Работал он тайно, либо по лунным циклам. Мороки на вас. Закрывал вас в мороках. Какой-то морок на вас накинул. Да, и сделали переклад через приношение в жертву. Переложили на вас их тяжелые ноши. И в финансах, и на работе, и в любви, и в отношениях, и в семье. То есть группа лиц тупо собралась, стадо уродов. Посидели, покумекали, подумали, да. Покумекали, кстати, прикольно. У меня это слово всегда бабушка говорила, а ей бы сейчас уже около 100 лет бы было. Чему мне это слово пришло? Ну, в общем, решили вот они их тяжелую ношу переложить на вас. Снимать надо это стадо. А почему мне бабушка пошла? Почему бабушкины слова пошли?
А, ага. Смотрите, у кого на тот момент старшая род бабушка, у кого была бабушка, именно бабушка на тот момент, когда вот это все происходило, переклады на вашу бабушку шли. Переклады шли через вас. Вы ей что-то давали. То есть на какие-то вещи, может быть, на продукты, на что-то еще, да, на них что-то делали. Вы приносили к бабушке со всей душой, а на нее делался переклад. Здесь будет сильное наказание. Сначала по мужику, а потом по всему шабашу. Шабаш с работы. Еще в этом же шабаше ваши близкие люди из рода. Они все вместе. Это прошлая работа. К вам вернется ваше счастье. Здесь многие люди сопьются. Потеряются в этом мире. Просто потеряются. Я не удивлюсь, если спустя некоторое время вы увидите некоторых особей, валяющихся под забором. Вот серьезно, я на полном серьезе говорю. Это люди настолько опустятся, что они реально, они потеряются в этом мире. Просто в ноль. Это будут самые падшие люди. И вы это узнаете. Вот такая информация. Я поставлю на паузу. Сейчас еще возьмем карту совета. Так, совет. Роща, роща золотая. Все, что находится у людей из вашего окружения, из вашего социума, это все ваше. У них нет ничего своего. Это все ваше. Очень жестокие духи. Очень жестокие, очень гневные. Сейчас, секунду. В общем, здесь есть баба, тварь конченая. У нее были сделки с этими духами. Жесткие духи, это о чем говорит? Это может быть неупокоенные души, это могут быть души, которые при жизни были убийцами, да, там, насильниками какими-то. В общем, у нее были сделки на защиты, на отводы вот с этими, да, чтобы отводы были на вас. И еще она заключала сделки, и эти сделки, которые она заключала, она тоже, как бы наказание за эти сделки, она могла перекладывать на вас. Знаете, в чем прикол? Когда она заключала сделки вот с этими жестокими духами, они подписали какой-то договор, они дали клятву. А с кем они подписали? Ух ты, нифига. В общем, когда она... А это вообще можно говорить? Они подписали договор со светлыми и с темными силами. То есть, когда вот эта гнида
открыла по вам войну, она вообще не поняла, с кем она открыла войну. И как бы просто так кого-либо на вас никто никогда не отправит. Никакое воздействие на вас просто так не ляжет. Эти духи подписали договор как со светлыми, так и с темными силами. А в общем, со всеми силами справедливости и правосудия. Договор здесь был на воина, на прекрасного воина, то есть на вас. Они дали клятву, что помогут тому, в ком загорит огонь честности. Кто будет честен в этой войне. В этой войне честными были вы. Эти жестокие духи накажут весь этот шабаш. Они ничего сделать не смогут. У этих духов контракты как с ангелами, так и с демонами, как с Богом, так и с дьяволом. Здесь по этой колоде я больше ничего не хочу говорить. Вы понимаете, что их ждет, да? Давайте вторую карту со второй колоды посмотрим. Любовь течет через тебя и к тебе. Вы проводник любви, божественной, чистой, чистых светлых энергий. Разве могут остаться вопросы, честный ли вы человек? Где честность, где правда, там и победа. В чем сила, брат? В правде. Благодарю вас, троечки. Понравилось? Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. А я с вами прощаюсь. До новых встреч. Всем пока-пока.